Всем привет, с вами Игра Нас И сегодня мы попробуем прокатить не с обычным дешевым, ну то есть газировкой э, Ментос. Вот скоро прокатит, э, поэтому прокатит, как вы знаете. А с дешевым я вот не знаю, прокатит или нет. Я сейчас нажму на паузу, открою Ментос, потому что я его еще не открыл. И мы посмотрим. Я вот. Раз, два, три, пауза. Я открыл ментус, вот таблеточка. Кидаем ее. даже вверх, но взрыв не получается. Ну, но... подождите, что я попробую это. Итак, друзья, я попил это. Ну так, нормально. Мне кажется, он свой вкус не потерял. Только он долго пенится. Это больше, чем кола. Зато взрыв не происходит. Вот она уже пенется 5 минут. Я сейчас ставила паузу и. Я уже боюсь, правда, сидя и вдруг она сейчас держется к частям собачьим. Ну ладно, когда она остановится, я от... нажму на дальше. Положение ее. Спустя минуту она все еще шипит. Ребята, сколько можно? Я уже задолбался когда из нее перестанут идти газы. Не, и сколько там газов вообще? Непонятно. Будет, смерть сыграет. Блин, как же это долго. Ну ладно, вы э, всем пока вы увидели, что будет, если кинуть Мэнтус D6, он очень долго будет газы из него уходить такого фонтана, как из Пепси, не будет. Вот. Ну, хотя бы вот это. 10 минут спустя. Десять! Сколько мне вообще газов, я уже думаю, сейчас она взорвется к черту. А прикиньте, с собой она была стеклянная. Это бы вообще. Ну все, всем пока. С вами был Игоран и Луня, Ментос и Дюшес. 先。Yeah.